Так, друзья, приветствую на своем канале Тундра Зонда. Сегодня мы у меня дома, а точнее возле елки и камина. Что-то перед самым Новым годом захотелось что-то сделать душевное, теплое, уютное. И вот решил сделать камин. Декоративный, правда. Но это даже может быть и лучше, что декоративный. Так, вот елочка моя. Точнее, наша семейная, конечно же, елка. И вот камин недоделанный. Но уже вид имеет, друзья дорогие. Уже что-то выясняется, уже похоже. Так, ну, побольше о деталях поговорим. Вам же это больше интереснее, чем просто камин с виду. Так, ну, сделан он из пенопласта. Сейчас покажу заднюю сторону. Вот. Видите, как все тут. Пенопласт взят от упаковки от холодильника. Очень крепкий. Так, высота. Сейчас измерим высоту. Мы, наверное, как-нибудь постараемся. Секундочку. Это будет немножко неудобно. Так, высота у нас. Сейчас поставлю камеру подальше. Вот так вот. Высота у нас 56 сантиметров. Ширина 64 сантиметра. И так, высота топки у нас... Так, 40 сантиметров. А ширина топки 34 сантиметра. Ну, вот такой небольшой каминчик. Вот это обычный пенопласт у нас. Вот это я обклеил белой бумагой. Ну, можно было покрасить. Так, а вот это обычный картон, приклеенный на скотч какой-то там, для покраски вроде. Для покраски. Это чтобы тут, когда резал, она не очень хорошо хранилась. Когда я резал, она сломалась. Чтобы выровнять как-то, чтобы вид имел, пришлось вот так сделать. Но это я вообще по всему кругу сделал. Ну, вот тут тоже картон мы видим. И тут тоже. И вот такие. Так. Ну, дальше я буду делать. Он вот так лежит у меня. Сейчас постоянно. И вот кирпичики наши. Так, кирпичи, значит. Длина кирпича, то есть отсюда до сюда 9 сантиметров. Отсюда до сюда 4 сантиметра, 4 миллиметра. Это очень важно. Это же все-таки кирпичи. И дополнительные маленькие кирпичи. Они тоже 4 сантиметра, 4 миллиметра. И вот это 5,5. Это у нас вот так будет выкладываться. Вообще с виду очень красиво. Вот так каждый кирпичик выкладываем. Ну, пока еще расстояние между кирпичей не знаю какое. Но должно быть везде одинаковое. Вот, уже красиво, да? Я тоже так считаю, что красиво. Вот кирпичики. Надо очень много кирпичей. Штук 60, наверное. Вчера посчитали 30 штук. Но это только вот передняя часть. То есть бока тоже надо сделать. Бока, я не знаю, вот так как-то придется. Крафтить придется, короче. Мне тут долго еще. Потом еще внутри я свечки поставлю. Сверху надпись поставлю. 2К18. Это сейчас модно сейчас так писать. 2К18. Раньше было 2К17, сейчас 2К17. Вот так. Вот так. Мы сейчас можем долго выкладывать. Вообще весь день тут я буду сейчас походу убью. Ну их еще красить надо. Склеивать. Вот тут у меня есть вот такие. Кстати говоря, вот такие. Их вот так надо. А эти убирать надо. Так, друзья, заметил, что у меня есть 5 подписчиков. Это и немного, и не мало. Есть куда дальше двигаться, конечно.
Ну, я бы хотел, чтобы вы написали в комментариях, что вам интересно. Ну, я буду это снимать с удовольствием. С очень большим удовольствием. Все для вас, как говорится. Все для просмотров, все для рекламы. Так, ну и вот так сбоку я еще буду делать. Как-то у меня не состыковывается, как-то вообще, как-то еще не до конца понял, как этот кирпич должен лежать. Хоть настоящие кирпичи делаю из них. И из них делать камин настоящий. Но это колхоз. Так не подходит вариант такой. Вот так, видите. Вот уже красиво, кстати. Так, вот сюда мы сейчас вот такую маленькую запустим. Как-то я вообще не понимаю, как тут на углу они делают этот. Все-таки кирпич класть это вам не в Майнкрафте там дома строить. Тут камин тяжеловато строить из картона, а если из кирпича? Хотя я готов поспорить, что из кирпича легче построить, потому что там кирпич он стандартный идет. И как бы... А тут просто вот такие... просто такие вмятины, то это... Кусочки такие, они все неровные. Как бы ты их не вырезал, все равно это все-таки картон. Материал не плотный. Там есть эти направляющие, ямки всякие вот эти. Если ты в ямку не попал, то у тебя все наперекосяк идет. Резать тяжело, он двойной, неплотный. Какая-то там прослойка есть внутри. Ну, вообще неудобный материал. Но можно было заморочиться и сделать из гипсокартона. Но времени нет, друзья дорогие. Уже Новый год через 5 дней. Даже меньше, мне кажется. И уже нету времени. Вот красота. Ставьте лайки, кому нравится такая идея. Ну, у меня вообще много новогодних идей. Но это самое прикольное, мне кажется. Трубу буду делать, скорее всего, имитацию трубы делать. Это тоже обязательно. Вот мне еще осталось его покрасить и побольше наделать. Сверху я не знаю. Либо так буду ложить кирпич. Ну так как-то не очень, конечно. Хотя можно вот так вот положить. Так. Так. И вот так вот. Ну вот неплохо, конечно. Щели только побольше сделать. Некрасивое слово выражение, конечно, но такое уж есть. Ну вот не знаю, как вот этот угол делать. Он вообще какой-то. И тут тоже что делать. Ну тут хотя... Тут вот так вот мы сделаем. Так подойдет, а сюда мы... Так, сюда мы забьем вот такую. Ее, правда, обрезать надо. И вниз теперь идем. Картон вообще можно любой брать. Какой у вас есть под рукой, тут и берите. Ну вот тут как-то вообще не получается что-то. Не состыковывается. Как-то тут коряет. Вот подарочки имитируемые тоже. Все в этом году имитируемое, ничего настоящего. Ни камина, ни подарков. Ну, хоть Новый год настоящий. Наверное. Как-то тут вообще подумать надо, конечно. Так, ну я его потом покрашу, значит, кирпичик покрашу. Надпись сделаю. А вот тут я, может быть, буду заборчик делать, как у настоящих каминов. Может и нет, не знаю. Посмотрим. Как я буду успевать по времени или нет. Ну, туда свечки поставлю. Сверху я, может быть, сделаю такую полочку из дерева. То есть я ее... Ну, там небольшая полочка надо будет. Ее надо будет болгаркой. Щетка есть такая металлическая. Болгаркой проходишь. Потом смоленишь. Смоленишь это, то есть, горелку, газовую, бензиновую. Вообще без разницы. Лишь бы просто огонь пройти, закоптить прям очень мощно. А потом опять болгаркой, щеткой, грубой такой, щетка такая, металлическая. Проходишь и очень красиво, декоративная получается доска. Мы делали так, дома обшивали. Это очень красиво, а если потом еще лаком покрыть, это вообще будет бомба просто. Как, я покажу обязательно, как это все делается. Очень легко, но, конечно, кропотливо это. Сначала надо болгаркой шоркать, если доска грубая. Если не грубая, то можно и так смолить.
Ну, смолить надо, очень долгий процесс, а потом еще болгаркой опять шоркать, это тоже как бы долго. Но если одна доска, это хорошо, а если целый дом обшивать, это вообще на неделю, если один человек это будет делать, одноэтажный дом вокруг, это вообще невероятное количество часов надо. Человека часов, как говорит один блогер. Но, друзья, это искусство, конечно. По-другому никак. Так, ну, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И оставляйте в комментарии, что вы желаете видеть, какой вас контент интересует. Я буду это с удовольствием делать, потому что мне и самому интересно, как бы, чтобы быть в тренде. Это обязательно так. Ну вот материалы, какие нам нужны были. Клей, момент. Ну, не реклама, конечно. Ножницы, ножик, линейка, рулетка и вот такая ерунда. Это уровень называется. Тоже полезен. Он длина 40 сантиметров. Им очень удобно отрезать, потому что он ровный. А с работой с картоном нужна точность. Ну, конечно, небольшая, но в пределах разумного, конечно. Ну, подписывайтесь на канал. Всем пока. Всем удачного Нового года. Пока.